Салем Достар, вы снова на канале Кола. Большой рахмет, друзья, всем, кто подписался. Я рад видеть вас всех на моем канале. Друзья, сегодня мы посмотрим, русский историк Россия с Казахстаном не справится. Об этом вслух говорить нельзя. Если пойдет против казахов, наступит крах России. Друзья, большой рахмет всем, кто советует ролики. Спасибо. Все выходит по вашим заказам. Обязательно все ролики, что вы советуете, будут выложены, но со временем, потому что сортировать контент надо. Ссылку на канал автора «Глазами истории» я оставляю в описании, друзья. Кому интересно, переходите, очень интересные там познавательные ролики, исторические ролики. Очень интересно для себя что-то узнать, открыть нового. Смотрим, друзья. Когда Владимир Владимирович закончит на Украине, да, ему придется еще в Казахстане разбираться. Но переключаться надо постепенно на Казахстан, потому что это мягкое подбрюшье России. Подбрюшье России. Вот. Ничего враждебного здесь нет. Народ нормально живет. Мы нормально работаем, как бы живем друг с другом вместе. Но сейчас вот я просто чувствую, что переключатся эти американские, немецкие друзья, переключатся на Казахстан. Потому что единственное место, где слаба Россия, где можно ударить в Россию, откуда можно ударить пинком в Россию, это Казахстан. И в связи с этим, конечно, в том числе, в связи с этим нас ждут, конечно, большие войны. И на юге страны, и далее нас ждет очень большой, тяжелейшая, на мой взгляд, война с Украиной и тяжелейший конфликт, возможно, с Казахстаном. Постоянно появляются новые документы. Друзья, это он, этот человек в 2008 году вот это все сказал. У меня есть ролик на канале, когда я смотрел вот именно это видео, но войны еще не было. Была война, как была война? Война идет уже давно на Украине, просто ее не признают никто. В 2008 году он сказал эти слова. Так сказать, новое сознание у людей. Абсолютно неосмысленно со стороны России позиции поведения России в Кавказских войнах, истребление нашим государем и нашей армией, благословлявшейся православными священниками, сотен тысяч людей коренных национальностей. Все, что вы сказали на этом выступлении, сбылось все. Так не надо иметь 7 пядей во лбу быть, чтобы понимать... Значит, никто, кроме вас, не имел. Не думаю, я не думаю, но... Вы мне объясните по пунктам, пожалуйста. Я себе все там даже просто выписал. Вы в 2007 году говорите, что тяжелейшее противостояние, тяжелейшая война, тогда вы это произносите, с Украиной неизбежна. Что в 2007 году заставляло вас так думать и так говорить? Почему вы были в этом убеждены? Кроме накапливающегося и растущего национального противостояния, были еще много очень политических сигналов, которые говорили об этом. Кроме того, я очень хорошо, побывав до этого, там 2 раза, кажется, я был в Кривом Роге, в Киеве, и потом учился в институте все время с моими ровесниками из Украины. Я видел, что мы очень разные, что это 2 разных народа, что это 2 разных природы, 2 разных культуры, 2 разных темперамента, 2 разных мира мотиваций. И это говорило о том, что вот просто так это не может быть продолжаться. Александр Николаевич, а можно я еще вернусь на секундочку к этому выступлению 2007 года? Вы там говорите в том числе о возможном противостоянии, тяжелом противостоянии с Казахстаном. У вас сохраняется сегодня это ощущение? Да, конечно. Конечно, потому что вопросы не решены, национальные вопросы не решены. Там есть еще кое-что, что я не хотел бы говорить вслух, потому что я могу совсем ошибаться. Да, там может быть очень-очень непростая и
тот фронт прикрыть не удастся. Если здесь, на Украине, как-то, ну, но тот фронт не прикрыть не удастся. Там могут схлестнуться слишком масштабные силы, с которыми моя страна не справится, конечно. Не справится. Друзья, ну честно, вот именно то, что он говорил, да, и оно так же и сбывалось. Русский историк. Я смотрю, есть, да, русские историки, которые вот умеют как-то вот видя по этой ситуации, что происходит, предсказать, что дальше будет. У него это прекрасно получилось, и то, что он сказал, когда будет, если будет такое, ну, мы будем надеяться на лучшее, я уверен, что такого не будет. Нападение России на Казахстан, ну, от России просто ничего не останется, это 100%, потому что тюркские народы, мусульмане, у нас как-то в крестьян, да, вот видите, как происходит. Для нас это нормально убивать друг друга, братьев своих. А у вас менталитет людской, вот, людского качества у вас чуть-чуть поболее. Не чуть-чуть, она много более. Я бы хотел, чтобы вот именно даже украинский народ вот какие-то взяли качества от вашего народа, потому что многому чему надо учиться, но украинский народ показал себя с очень хорошей стороны. Я думаю, никто не ожидал, что увидит вот именно такое противостояние просто всех людей, всех простых, даже мирных жителей, которые выходили, бросались под танки. Всех, просто все взялись, сплотились и показали, что есть такая Украина, что есть такой украинский народ. Это сила, нельзя с нами так, нельзя. Будет еще хуже. Это они так думают. Уже просто в некоторых отделениях люди, я знаю, украинские солдаты в плен не берут. Вот так, потому что там не за что брать в плен. Он недостоин жить на этой земле, если он убивает детей. Вот так. О, грустно как-то вообще сегодня все так грустно. Что-то, может, подустал. Друзья, все будет нормально. Большой рахмет всем, кто посоветовал это видео. Все буде Україна, друзі. Алга Казахстан, слава Украине. Друзья, не забываем подписываться, проставлять лайки, прожимать колокольчик. Видео выходит каждый день, и я рад видеть вас всех на моем канале. Берегите себя. До встречи.